Елена Викторовна Казенная, клинический психолог, старший супервизор ИМДР и доцент Департамента психологии НИУ ВШЭ, расскажет о векарной травматизации специалистов, работающих с уязвимыми семьями, и пригласит желающих принять участие в исследовании эффективности ИМДР для ее профилактики. Передаю слово Елене. Дорогие коллеги, рада вас здесь всех видеть. И хотела бы сказать большое спасибо фонду «Дети плюс» и лидерам этого фонда. Я сейчас сижу, слушаю, и Полине говорю, Гольцовой, я говорю: боже мой, как вы выросли, сколько вы делаете. И каждого вас слушаю и понимаю, какая-то огромная сеть помощи по всей стране. Дорогие коллеги, спасибо вам большое за ваши горящие глаза, за то, что вы делаете, это очень ценно и важно. Но я здесь не случайно, я к вам с исследованием, которое может повысить качество жизни ваше, то, что вы делаете. И, конечно же, эта работа непростая, вы сталкиваетесь со сложными историями, и сложные семьи, и истории заболеваний детей. И сейчас мы проводим исследования эффективности, насколько эффективна психологическая помощь специалистам, которые работают с семьями и их детьми с ОВЗ и инвалидностью, и проверяем эффективность метода ДПДГ или ИМДР. Не знаю, слышали вы, коллеги, или нет, надеюсь, что хотя бы чуть-чуть слышали. Здесь есть пару слайдов про векарную травматизацию, но если эти презентации вам потом как-то предоставляют, вы можете посмотреть. Потому что когда я хотела, меня спросили, будет ли какая-то презентация, я говорю: да, пару слайдов, но не могла остановиться, все равно добавила немного теории. Здесь совершенно немного я вам могу сказать про то, что сам предмет исследования векарная травматизация — это важное направление в научном мире, и есть несколько феноменов, которые сейчас исследуются. Больше всего все знают выгорание. Я сейчас даже слышала, кто-то из вас говорил. На самом деле не только одним выгоранием мы, к сожалению, ограничиваемся, если есть какие-то негативные последствия. Есть ряд феноменов. Это вот векарная травматизация, вторичный травматический стресс, и даже есть такой феномен, как усталость от сострадания, куда сейчас входит выгорание плюс вторичный травматический стресс. Исследования показывают разные данные по процентов соотношений, сколько могут выдать высокие баллы по данным феноменам. Например, по вторичному травматическому стрессу вы видите, какой разброс. Вот есть по медицинским работникам от 25 до 77%. Ну, вообще-то немало. Понятное дело, что это зависит от выборок, от дизайна исследования и от той сферы деятельности, в которой оказываются специалисты, но надо тоже иметь в виду, какой большой разброс. И, конечно, одна из проблем, с которой сталкиваются специалисты, мы с вами в помогающих профессиях, это вообще даже уход из профессии. Потому что можно получить такую травму в самой профессиональной деятельности, что один из симптомов избегания срабатывает, и просто мы теряем, даже бывает, лучших специалистов в своем деле. Здесь пару слов про что такое векарная травматизация. Я не буду все это рассказывать, просто скажу, что это изменения в когнитивных схемах. Это когда мировоззренчески мы начинаем иначе думать о мире, о себе, о том, насколько можно доверять этому миру и людям и так далее. И, конечно, такой процесс, он достаточно глубокий и изменяет в том числе представление. Давайте так, это может менять и встраивается в нашу личность, вот так скажем. Чем дольше мы в этом находимся, тем больше может быть последствий. И здесь вы видите несколько феноменов, где сравнивается. Я не буду уходить в детали, но мне кажется, важно вам показать, что
есть разница. Например, вторичный травматический стресс — это похожий на ПТСР феномен, только связан с профессиональной деятельностью. Это которые могут быть ночью кошмары о каком-то кейсе в работе, например, о какой-то семье, ребенке, что-то вас впечатлило, да? Это могут быть избегающие симптомы, когда я больше не хочу об этом думать, слышать и так далее. И это может быть симптомы вторжения, например, когда все время какие-то навязчивые образы, воспоминания о том, с чем вы сталкивались в работе и так далее. Ну и, конечно, сам феномен выгорания, когда вот есть вот эта общая усталость. И, соответственно, когда мы разрабатывали это исследование, наша была задача, ну и самое важное, чтобы улучшить и качество жизни специалистов, и что делать, чтобы решать проблему, да, с травматизацией у специалистов. И здесь мне бы хотелось пригласить вас в это исследование, где мы проводим интервенции в методе МДР. Интервенции проводят специалисты, которые обучились на аккредитованных тренингах. И это у вас будет 4 сессии бесплатные в рамках этого исследования. Если вы решите поучаствовать и подойдете в эту, по критериям в это исследование, где вы сможете снизить, я так надеюсь, мы так рассчитываем, у нас такая гипотеза, снизить беспокойство и негативные переживания, связанные с профессиональной деятельностью. Здесь есть штрих-код, который можно навести и увидеть на анкету ссылку. Эта анкета, сразу скажу, не маленькая, поэтому она такая достаточно объемная, но в конце будет просьба заполнить вашу почту. И как раз по этой почте мы и связываемся с респондентами. Поэтому если у вас есть среди коллег в регионах в том числе, потому что интервенции мы предоставляем онлайн из любого региона, все можно, главное, чтобы был интернет. Можете предложить эту ссылку. Если им интересно такое исследование поучаствовать, то они дальше оставляют свою почту, и мы связываемся с респондентами. Я немножко скажу, как это устроено. Вы заполняете эту анкету, вот, например, QR-код, или вот есть ссылка на исследование, но это то же самое. Идет отбор по критериям, что подходите, да, если есть экспозиция тяжелого опыта, связанного в профессии. Дальше мы с вами связываемся после рандомизации. Что такое рандомизация? Набирается выборка подходящая. И выбирается 2 группы рандомным путем, случайным. Те, кто входит в основную группу, мы связываемся сразу с вами. Те, кто входит в группу ожидания, мы связываемся через полгода, когда все исследование завершается. Но что важно, у всех, кто будет принят в выборку в исследование, все получат эти интервенции, просто кто-то чуть попозже. Какая тут особенность участия группы ожидания, что за это время нужно будет тоже заполнять эти анкеты. Ну, то есть выборка группы, которая войдет сразу, в основную выборку будут интервенции, эти 4 встречи по 90 минут. А дальше анкеты через месяц, через 3 месяца, через 6. А те, кто в листе ожидания, будут только анкеты в это же время, а потом, когда завершается исследование, будут интервенции предложены. Таким образом, как еще раз повторюсь, все могут получить эти интервенции. Это я уже рассказала. Если у вас есть какие-то вопросы, вот моя почта, можно связаться со мной, либо сейчас подойти, и я здесь, и можно уточнить что-то. Буду очень рада, буду очень рада, если вас заинтересует это исследование, потому что я рассчитываю, ну я сама МДР-терапевт и супервизор, и знаю, какой это эффективный метод, и он достаточно, правда, краткосрочен. И здесь так разработана программа помощи, что возможно снизить беспокойство и неблагоприятные последствия от профессионального опыта с методом этим. Поэтому могу, так сказать,
ну, не обещать, но я бы могла бы сказать, что большая вероятность, что вам, может быть, после этого, да, намного легче. Вот. Если у вас есть какие-то вопросы, можете сейчас обратиться, либо потом подойти ко мне. Спасибо за внимание, спасибо фонду за вашу большую работу и дело. Ага, да, не убегайте, Елена. Стою. Спасибо вам большое. Спасибо большое, спасибо.